Господа, всем привет! Особенный привет Вовчику из города Тейково. Вот на листочке записал, ВКонтакте пообщались. Уж больно ему было интересно про сабвуфер Audio-Ban, который у меня сгорел в предыдущем видео. Я говорил, что отдал другу усилитель и сабвуфер, и усилитель погорел, сабвуфер погорел. Сабвуфер был на 2 катушки по 4 Ома. Я подключал его в мост, то есть 2 катушки были запитаны, и на усилитель в мост я его питал. Произошло, что, наверное, на больших мощностях, может, послушали, я не знаю, может, уже усилителю где-то что-то какое-то, где-то наводочка, то все была. Но в итоге усилитель КЗ, то есть коротко замкнутый, прозвонил, то все, менять 3 транзистора, диоды, то и все. Ну, короче, и кондер еще это. По деньгам выходит так, что проще всего купить новый усилитель. То есть с усилителем все, мы закрыли. Усилитель, больше в видео я его уже не покажу, потому что проще мне купить новый усилитель. С сабвуфером же я перемотал сабвуфер, но сделал ему одну катушку. Вот он был двухкатушечный по 4 Ома, то есть, ну, одна катушка, 2 обмотки по 4 Ома. А сейчас на одной катушке, ну, то есть однокатушечный сделал. В 4 Ома получилось у меня 4 с копейками, но это опять же мультиметром электронным, он бывает ошибается, а нашим советским более-менее так нормально. Ну, 4 Ома получилась катушка. И сечение, из-за того, что у нас были 2 обмотки на катушке, а сейчас у нас 1 обмотка на катушке, я чуть-чуть увеличил сечение проволоки, то есть проволочка чуть потолще, тем самым мы увеличили мощность сабвуфера. То есть сабвуфер у нас сейчас помощнее, но Вовчик, сейчас отыгрывать его будем, знаешь, что, вот смотри, вот от этого DVD-проигрыватель, старый DVD-проигрыватель, тут есть усилитель, встроенный усилитель, звук 5.1, и есть конкретно отдельный выход на сабвуфер. Да, конечно, это частота, во-первых, не та, частота где-то Гц 80 пропускает голос. Потом по мощности он не качает наш саб, тем более при том, что наш саб сейчас мощность мы ему увеличили с помощью сечения проволоки, то есть катушка наша, собственно, намотки. То есть он его так качать не будет. В предыдущих видео вы можете посмотреть, зайти на мой канал. Вот есть самодельный станочек, но вы можете зайти на канал, просто посмотреть, на чем мотая катушки. Вот сюда одеваются бабышки разных диаметров, конкретно под каждый сабвуфер, динамик, то есть все. Тут катушка осталась родная, проволока слетела. То есть проволоку мы мотали новое сечение почти в 2 раза толще. Мотали ее с диффузором, зажимали в тиски. Ну, я говорю, опять же, что мне показывать, когда уже в предыдущих видео есть. Но в предыдущих видео я мотал без диффузора. Здесь я мотал с диффузором. То есть отклеился диффузор, центровочная шайба, доставалась катушка с проволокой уже размотанной. Там то, что она как нагрелась, она отлетела. Из-за этого в предыдущем видео опять же видно было, когда я делал низкочастотный фильтр, было видно и слышно, что вот цокало. Вот как раз эта проволока, она и цокала. Ну ладно, суть не в этом. В этом видео мы сейчас, Вовчик, короче, перемотали. Сейчас будем его отыгрывать. Чисто вот для тебя просто покажу, что динамика работает и никаких сейчас цокнет, ни того, ни сего. Песню сейчас Кока-Колу и там потом другие. Но, опять же, чтобы это будем без звука, то есть без какой-либо акустики, чисто с собой слушать. Сразу говорю, что по герцам Гц 80. То есть это вообще не моя частота. Люблю низкие, чтобы ни голоса, ни того, ни сего. Сейчас будет. Так, сейчас. Так, Кока-Колу можем включить, а потом уже другую. Кока-Кола тут при 80 герцах вообще ни о чем. Хотя даже от этого в гараже происходит дребезг.
Так, ребят, мы слышим, что мощности усилителя вообще не хватает. Мы сейчас попробуем включить другую музыку, где уже по записи более низкая частота. То есть сейчас попробуем сыграть уже... Есть же записи, где ниже частота, то есть уже запись сама по себе записана по низкому. Ну, в принципе, как и в любом видео, мы посмотрим видео, и мы конкретно в наших колонках компьютера или в нашем айфоне или там смартфоне мы не услышим бас. То есть то, что я слышу тут в гараже, грубо сказать, я сейчас сяду за компьютер, когда буду форматировать видео и потом заливать в YouTube. Потом я уже не услышу того, что я слышу тут. Ну, то есть динамик все четко играет, все четко у нас получилось. Осталось теперь нам решить вопрос с усилителем. То есть купить нормальный усилитель под этот сабвуфер. В принципе, тема у нас уже будет закрыта. А с тем усилителем уже все. То есть тот усилитель нам уже никак ни о чем. Так что, в принципе, ребят, кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал и делимся видео с друзьями. Вовчик, привет!